Саша Черный, Рождественская. Ясных спал на свежем сене тихий крошечный Христос. Месяц, вынырнув из сени, гладил лен его волос. Бык вдохнул в лицо младенца, и солому шурша, но упругая коленца засмотрелся чуть дыша. Воробьи сквозь жерди крыши к яслям хлынули гудбой. А бычок, прижавшись к нише, одеяльце мял губой. Пес, прокравшись к теплой ножке и лизнув ее тайком, всех уютнее было кошке в яслях греть дитя бочком. Присмиревший белый козлик на чело его дышал. Только глупый серый ослик всех беспомощно толкал. Посмотреть бы на ребенка хоть минуточку и мне, и заплакал звонко звуков в предрассветной тишине. И Христос, раскрывший глазки, вдруг раздвинув круг зверей, и с улыбкой полной ласки прошептал: «Смотри скорей!»